Я за вами. Я тут, вы кого ждете? What? I speak English. You speak English? No. You speak Russian? Yes. Привет. Привет. На свидание хочу с тобой пойти. Срочно. Срочно? Да. Прям срочно. Ну, можно до вечера подождать. Когда? Арсен. Очень красиво. Да. Кого ждешь? Это вот подружки, тут мы пришли купаться, загорать, но я вообще-то хочу потренить. Ой, так вкусно пахнешь. Ой, Что за какая аромат? красота, это пиздец. Нет, ну вообще что? Да ладно. Я в ахуе Да просто. ладно, тут как бы, мне кажется, вообще все очень спортивно. Нет, ну у тебя именно женственно. Давайте, Лего. Так, я хочу раздеваться. Ко мне после каждого... Что ты хочешь? Раздеваться и купаться. И где не можешь сосредоточиться? Конечно, такой мужчина рядом стоит. Пойдем, будем целоваться каждый подход.